Нужно поскорее найти выход. Проклятие. Что за шум? Надеюсь, он ничего не заметит. Нет. Что за шум? Долбаный компрессор. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Твою же. А что за черт? Нога! Что за шум? Я не могу выбраться из капкана. Я не могу выбраться. Что делать? Я не могу выбраться из капкана.